снимаю. Давай, снимай. Пойдем. Давай, я тебя ловлю. Давай, прыгайте, толсту. Снимай на меня, ноги. Я снимаю. Давай, ты. Ты доска, Два. я стою, перечет. Ты дура, блядь. Ты дура, правда. Давай. Я рядом. Супер. Нет, ты прям посередине прошел. Да. Краса. Снимай, Дамиан, ну что ты близко, подойди, снимай. Ольгу сними. Сейчас. И. Давай. Давай. Оп. Классно. Конечно. Паленый пахнет. Нет, это от меня. Я руку, ну, вот. Дай. Нет, я просто неправильно сделал. Сейчас, секунду. Всем привет, с вами Дамиан. И сегодня мы в гостях делаем костер. Хороший, блин. Давай. И бам! Давай туда подкинем. Ой. Знаешь, как там горячо? Я кинула. Блин, я туда кину яблоко. Мама, можно яблоки пожарить? А как будто я не горю, да? Можно я кину книжку? Можно? А? Книжку кину. Нет, а потом разжигать чем будем, потом. О, Не надо. Вот ветки надо остаться. сейчас принесу яблоко. Яблоко. О! Я не баба. У-у-у! Смотри фокус. Тапочки у меня где здесь были. Ай, горячо. Мама, подойди близко, мам. Во. Мама, подойди поближе. Мам, подойди поближе. Знаешь, как там тепло? Мама, как в бане. Реально как в бане. Ой, ай. У-у. Извините. О, там яблоко. Сейчас посмотрим, что будет с яблоком. Не, я смотрю. Сейчас еще Ване скажу, чтобы он дров налил. Не знаешь, как там жарко? Ай, планшет расплавится. Вот дуры, да? Сейчас. Просто нормально. О, яблоко. Кину. Это куча яблок. Блин, у меня реально чувство такое. Жаль. Блин, сейчас. А где Ваня? Ай, достала крапива! Там где-то, у Вани. Блин, где Ваня? В туалет, что ли? Блин, достала крапива. Блин, смотрите. Меня покусалось. И столько, подойди, да очень тепло. О, сигареты. Ладно. Давайте подкинем, что ли, деревка. О, давайте. Какой звук? Сейчас еще сделаем. Мам, я могу перепрыгнуть. Не надо. А пилки не надо. Они сейчас дойдут до пилки. Не надо. Почему? Не надо пилки. Зачем? Не надо для дома, Дамиан. Извините. Сейчас пойду посмотрю, что с яблоком. О, с яблоком. Сейчас пойду в ванну. Ай, вообще ничего. Видно?
А, вот, Ваня. Ваня, еще дров. Можно. Такие соседи охуевшие, пиздец, Диана. Вот оно. Такие охуевшие, я поломаю. Яблоко. Она у нас, видите, какое древое. И... Стоп, Вань, не надо дров. Пока не надо.